всем! Это канал JPlay, и это Страшилки 6-е чувство, и мы продолжаем искать кутявку. Остановились мы, значит, в прошлой серии на таком прекрасном вот месте. Ни хрена не понимаю, что делать дальше. Естественно, от нас укатил наш автобус. Это что такое? Что за звуки? Алло. Укатил автобус, бросив маленькую девочку, вот эту вот Крахапунцель здесь, посреди темного леса, ни туда, ни сюда не попасть теперь. Мы застряли. Прекрасно, замечательно, отвратительно. Просто кошмар. Так, у нас есть что? Значит, здесь мы ничего не можем сделать. Мы не можем пролезть через вот это, потому что вот эта хрень находится под напряжением. Вообще кто-нибудь слушает? Электричество там! Не влезай, убьет! Что такое? Мы прекрасно все понимаем, видите? Чё орёшь-то? Чё орёшь-то, Шиза? Это, кстати, Шиза. Да, Шиза, привет. Поздоровайся со всеми. Короче, мы не можем пройти сюда, мы не можем пройти туда, мы не можем ничего. Это тронуть мы тоже не можем, да? Этот фургон под высоким напряжением, а жизнь мне Да? пока дорога. Я слишком молода, чтобы умереть. Следим за временем, не больше получаса. Ладно, хорошо. Полчаса 40 минут. Этого достаточно, я думаю. Если мы не будем тупить. Мы встряли. Короче, какие варианты есть, какие предложения? Там находятся папуасы и стервятник. Папуасы на нас, короче, копьями кидаются. Мне кажется, нам нужно копье, чтобы это копье кидануть вот в эту вышку, и она снимет, перебьет напряжение. Мне кажется, такой расклад должен быть. Высокая отвесная скала. Так. Не такая уж высокая и не такая уж отвесная. Но все равно мне на нее не забраться. Так, а мы вроде забирались на нее. А, или мы спрыгивали здесь, а выходили оттуда. Все, я поняла. Меня смущает этот кроль. С ним что-то надо сделать. Может быть, змею на него? Змея же кролика гипнотизирует, а она его сейчас сожрет, типа? Да, серьезно, смотрите. Блин. Что сейчас ушастый делать будет? А, может, он из клетки выбежит, и мы его поймаем? А то он по клетке, как дебил, бегает. Поползла тварюга. Не трожь кролика! Опа! Мудрое решение. Я бы тоже так поступила. Так, а я не понял, мы лишились теперь и кролика, и змеи? Серьезно, и чё? Это колебас. Может быть, ее еще раз приманить? Я не знаю, давайте попробуем, хорошо. Берегите лес. Да, смотри. Молока здесь много, так что можно особо не Можно стесняться. снова ее поймать, да? А зачем? Хорошо, давай выйдем. Тут, кстати, на этой локации меня... Опа! Мама дорогая, это что ж такое творится? Похоже, наш незнакомец нешуточную игру затеял. Только меня этим не прошибешь. У меня нервы стальные. Я была права. Этого нашего охотника убили. Смотрите, блин, это след от кролика. Ни хрена себе мутант. Да, конечно, столько здесь сена было доверху, до чердака. Он все это сожрал и побежал. Естественно, он размером с сарай станет. Посмотрите, он во всю стену. Я бы не хотела встретить. Надеюсь, этот кролик нам не встретится. Серьезно, что за жесть? Опа, ружье. Что ж ты, Дантес, не стрелял, когда можно было, а? И правда, что ли? Или у тебя ружье не заряжено? Да нет, заряжено вроде. А что ж не стрелял тогда? Ну, не успел. Давай вилы вынимай. Да, не повезло дяденьке. А нечего было меня в доме запирать. Глядишь, жив остался бы. Не говори, может, она лопаткой бы укокошила бы его. Пустая клетка, к ужину конфетка. Чё? Я бред какой-то несу. Ты вообще какой-то... Между прочим, Чё? целиком не залезу. Но если постараться, могу всунуть голову. Только я уже, по-моему, говорила, воняет там! Чё орёшь-то на нас, бешеная? Я вообще подвинуться хотел всего лишь. Жестоко, ничего не скажешь. Ни за что, ни про что. А как он его так милый очень ловко утрамбовал в сено? Даже никаких следов не было, и кровь не протекла. В сено все впиталось, по ходу дела. За пару минут, пока мы там пытались выбраться вовсю.
А больше ничего не подбирается, да? Какой все-таки кровожадный нынче народец пошел. Я вам говорю, у вас вообще опасный так-то городочек-то, у вас криминальный тут криминальщина сплошная, поножовщина. Это прям просто, ну это квесты от Бухи. Собственно, без этого никуда. Абсолютно. Так, и чё? Не понял. Страшилки-то. Страшилки называется. А, подожди, так может мы из ружья можем пальнуть? Ну-ка, подожди. Ну-ка, давай на этого наставим ружье. Слышь ты, абориген-туземец. Добрый вечер. Ну-ка, колись. Где собака? А выхода, пожалуй, не остается. Придется применять силу. Давай. О, я ж говорю. Прошу минуточку внимания. Вот, другой разговор сейчас пойдет у нас. Ой-ой-ой. Все, разговаривать будем? Что же, товарищи африканские граждане, будем разговаривать? А этот вообще не проснулся. Или, может быть, Он живой кого-нибудь хоть? в живот выстрелить? Ну, не шевелится вроде. Зачем стрелять? Ведь разбудить так можешь ты моего отца. Конечно. О, Ну вот он А и сам- проснулся. сам. Что делать мне теперь? Ведь он смертельно болен. так он выздоровел, смотри, как встал. Что ты наделал, призрак? Я не призрак, ты дебил. Ну, извини, что ли? Откуда же мне Нормально было знать? разговаривать надо было. Изволь ответить на моего отца вопрос. Что делаешь в лесу ты ночью, коль не призрак? Так а вы? Знаете, у меня была собака, я ее любил. Она съела кусок мяса, я ее убил. Сначала у меня украли собаку. Так, Дядя один украл, нехороший. Потом сволота. я ее чудом нашла тут рядом у лесника. Но потом ее снова украли. А это вы, да, африканская Помню, что секта-то? это сделал все тот же нехороший дядя, понимаете? Так вот, я ее ищу. Да не, это другие. Может, вы чего знаете? Он вообще какой-то ни на каком языке говорит. Собаку мы твою совсем не видеть. Но мой отец тебе помочь желает. А чё это вдруг? Ведь он шаман великий. О, наткнулись. А я великий воин Ханхла. Мы видим по твоему копью. Я в институт у вас учусь достойно. А мой отец меня приехал навестить. Качёвы в лесу ночью Ничего валяетесь не на понятно. дровах, на бамбуке. Шаман, Нханхла, воин, институт какой-то приплел. В Руден, по-любому. Буль-буль-буль. Великий дар, отец мой, обладать. Коль принесешь ему, что он просить, он сможет Шаманить будем? О-о-о-о. переместить тебя в мир духов, чтоб Ничего себе. душу злому вору и в разум извращенный могла ты заглянуть и покопаться. Да Это ладно. дело, перемещай скорее. Так а что собрать-то надо? Он же сказал, собрать что-то надо. Сейчас перо из жопы полярной совы скажет. Нельзя. Нельзя? Фамильный наш там остался, а в арендованной квартире. Так забрать надо. Вернуться мы туда не сможем. Почему? Из страха перед злобным призраком. Да какой призрак? Он появился там прошедшей ночью и обратил нас в бегство. А, так вот что вы здесь делаете. Теперь еще и призрак. Трусло. Тоже мне воин. Отец Фигли-мигли сказал, ти. чтоб И тебе не провести хворать. обряд, ему необходимы 5 вещей. Так, я записываю, давай. Там фамильный Так, это вот это вот. мухомор толченый, Мухомор. фекалии летающих мышей, змея, Чё? припольненная ядом, а также кровь того, в чью голову желаешь ты попасть. Я не успела записать, если что. Я все сказал. Иди. Отпад. А можно еще раз? Я не успела. Я только мухоморы и экскременты, эти фекалии мышей запомнила. Мухомор, фекалии мышей. Летучих. По-моему, он сказал. Летучих мышей. А, еще вот это их фамильный какой-то Тумба-Юмбу. Что ты спросить хотенье? О!
Опа, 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 смотри, как много всего. Ладно, негры, я к вам позже загляну. Подожди, а в чем суть обряда-то? Ой, господи. Узнать ты в свое время. Да Но подожди. это мне поможет найти мою собаку? Должно быть, помогай. Проникнуть сможешь ты в сознание вора. Разве этот мало? Не знаю. Так, а может быть, мы только Жизнь узнаем, для покажет. чего он это делает, а где собака-то, может, мы не узнаем. Нахрена мне тогда вот эти ваши тумбы-юмбы? А про какого призрака вы А там про говорили? какого призрака вы мне говорили? О, это злобный дух. Явиться он смутил покой и сон. Ты же воин, как И тебя что? напугал какой-то призрак? От гнева духов ночи укрыться Ай, суеверия в вот лесу эти вот и все. ждать утра. А утром что? Исчезнет призрак? Мы не знаем. А, Два взрослых Не говори, один из негра которых прячутся воин. в лесу, а в лапы призрака посылают маленькую девочку. вы. Ай, касательно предметов, ну повтори еще раз. Касательно тех предметов, что необходимы Мухомор? для обряда. Я повторю. Там-там. Там и мухомор, Так. и кальмыши летучие, Так. и ядовитая змея, А! и кровь злодея. Без этого не обойтись никак. Запомнить ты или, может, повторить? Я записала, все. Вау! Вау! Воу, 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 воу! Так, а где этот ваш там-там? Они сказали на съемной квартире. Давай А где я спрашивать. должна искать этот ваш там-там? Он в общежитии лежать. Так, я записываю. 12-я комната. Запомни. Откроет дверь ключом. Гони Каким ключ. еще ключом? Вот этим. Давай. Так. Кое-что проясняется. Отличненько. Ты все запомнила, что я тебе сказать. Ты все, да ты договорил? А подожди, алло, а дальше там миллиард Что ты? вопросов еще было. А, это надо вот так вот. Я Мне непонятно. А где летучий? Хочешь, я тебе кал стервятника принесу? Слышь, давай, он тут сейчас это мясо как раз нажрется, мы только подставим под него что-нибудь. Дай мне какую-нибудь баночку специальную, ну или листик какой-нибудь мы соберем. Мне непонятно насчет летучих мышей. А что там непонятного? Они создание тьмы. Нам нужен их помет. Фекалии, экскременты, По-русски кал. А где мне их найти? Летучих-то мышей. Я этого не знать. Кто ищет, тот Зашибись, а найдет. где мы найдем реально? Больше нет вопроса? Тебе могу я рассказать. Давай я тебе сначала. перо из жопы совы принесу, она тут как раз ухает, филин какой-то. Зачем вам мухомор? Я не могу понять, зачем вам мухомор. И где его Он достать тоже? нужен для обряда. А без Зашибись. него никак? Отец сказал... Что за набор Понятно. рандомный каких-то Ты этих? запоминал, что нужно для обрядов. Так, а со змеей что делать будете? А что вы со змеей делать будете? Я не могу сказать. Отец шаман, а я обычный воин. Ага, от призрака Спросила сбежавший. Я не решаюсь. Ишь ты, какой Дрисло робкий. какое-то сплошное. Ой, Ладно. Вот Трусло! вам змея. Теперь ты знать, что делать тебе надо. просто, короче, что я ойкаю, знаете что? У меня, короче, есть ластик, который в такой, как ручка, как карандаш, знаете, автоматически, который нажимаешь, и там, ну, вытаскивается стержень все больше и больше и больше с каждым нажатием. Так вот, у меня есть такой ластик. И он, короче, я его жмякаю, а он иногда, короче, с обратной стороны выжмякивается. Я не знаю, как это еще объяснить по-человечески, обычным человеческим доступным языком. Ну, короче, он периодически выстреливает так в меня, и, в общем, вот. Тут трагедии всякие могут происходить. Принести кровь похитителя. Вот реально, а где мы принесем кровь? Где надо достать это, ходить? Может, его кто ранит, и мы подберем эту кровь быстренько, такие хоп-хоп-хоп с Принести колбочкой. кровь похитителя собаки? Легче сказать, Да это чем мы сделать. 17 лет будем собирать все. Верить сможешь ты ее найти. Ведь без нее отец не помогает тебе найти твою люляку. Люляку? Собаку, то есть. Люляку, Мне бы собаку. только до похитителя этого добраться. А там уж я с ним и сама разберусь без всякого обряда. Тебе все ясно и
повторять опять, не надо. опять она выстрелила. Опять она фигакнула в меня прям. Так, ну-ка повтори, нет. Спасибо, мне все ясно. Мне все ясно. Так. Да, отлично. Ладно, негры, я к вам попозже загляну. Бывай. Так, пойдемте, знаете что? Пойдемте змею поймаем. Они перечислили нам эти ингредиенты. Мне кажется, мы пока их соберем, там собака сдохнет уже. Ну, просто пройдет столько времени, что она от старости умрет без нас. Это ж как... Ага, она здесь. А у нас ружье осталось еще? Подожди-ка. Давай, короче, поймаем эту швабру. Ух ты, филин несчастный. Да, почему перо из жопы филина не сказали, а? Я в каком-нибудь игре дождусь этого ингредиента? Интересно. Все? Забрали. Ружье осталось. Я думала, Возьму, ружье все. пожалуй. На один выстрел. Пригодится. А оно заряжено? Есть еще заряд? Может, у него в этом, в домике посмотреть? Обыкновенное помповое ружье. У меня тоже такое было. Только игрушечное. А заряд-то в нем есть? Мы можем им пальнуть по вот этой штуке? Так, пацаны, я принесла... Она теперь так будет выстреливать. Она, короче, видимо, расшаталась и теперь выстреливает постоянно в меня. Просто в меня стреляет ластик. Понимаете? В меня стреляет ластик. Это ужасно. А слышь, я принесла на змею ядовитую. Что это? Змея. Зачем он нам? Повесь его на место, где он был. Ты чё дразнишься? Как? Вместе со змеей? Вы, кажется, просили принести змею. Я вычеркиваю Давай змею. сюда змею. Изволь. Прекрасно. Нет здесь где-то летучие мыши? Смотрите, что он делает, его папаша. Еще не все предметы. Знаю, что не все. Слышь, пошли со мной. Хотеть в мир духов, то принеси оставшиеся. Вы видите, что он делает? Смотрите, что он делает. На отца смотрите, на папаню. Мне собаку найти надо. Перемотайте. Ладно уж. Во-во-во, сейчас смотри. Остальные вещи. Ты, смотри, дразнится. Давай его долбанем. Что ты спросил? Ой, начинается. Все, я попозже. Ладно, негры, я к вам попозже загляну. Я пошла. А ключи от чего? А, это от квартиры, да, он сказал? Это ключ от негров. В смысле, от комнаты негров. Действительно. Так. Никакой политкорректности в игре 2004 года. Абсолютно. Так, тап-тап-тап-там-дам. А между прочим, какая политкорректность? Они не из Америки, правильно? Значит, они не афроамериканцы. Они из Африки, значит, они африканцы. А вообще-то негры — это негроидная раса. Так-то, на минуточку. Это, как бы, так сказать, антропологическая всякая такая дребедень. Это целая раса так называется, между прочим. Так что никаких обид, тут все по-честному. Все четенько. Так, можно же, да? Да! Стреляю на поражение. Затыкайте уши. Да, она еще стрелять может. Ну, из рогатки может, и из этого может. Да! Это был последний поединок. Так что считайте, вам повезло, что я такая меткая оказалась. А что это нам? Что это нам? Тебе повезло, это твоя собака, между прочим. Я хоть и сердобольная, но я, короче, как бы тут из-за твоей собаки тут ночевать не собираюсь в лесу. Знаете, я в полнолуние становлюсь такая странная. По-моему, всегда. Могу даже укусить. Так что вы со мной того поосторожнее. Эй, ты, малолетка. Все, мы можем теперь сюда пройти? А мы можем по карте перейти, а то мы так будем 300 лет ходить. Че, нет, что ли? Карту открой. Блин, прикинь, карта не открывается. А здесь можем? Место аварии. Да, а то, блин, так ходить 15 тысяч лет. Что за бред вообще? Ну все, пошли. А подожди, куда пошли? Смотри-ка, здесь еще что-то есть. Хотелось бы глянуть, что там внутри, но фургон закрыт. Странно, не правда ли? Так лопаткой его вскрой. На, а ты ружье оставила себе? Незаменимая вещь. Я же говорю. Моя лопатка. Я же Не сказала. раз выручала. Давай, садани ее. Подозрительно знакомый. Это же тот халатик, самый. Вы не находите? Что ж ты, друг мой, Проверь, стоишь? проверь на кровь, проверь на кровь. Может быть, мы сейчас Уликами ты соберем. разбрасываешься. Мы сейчас соберем кровь. Эх, была бы здесь кутявка. Она бы в раз этого гада по запаху нашла.
очень умная собачка. Была. Что значит была? Во-первых, если бы здесь была кутявка, нам бы не надо было никого по запаху искать. Мы бы здесь вообще не оказались. Эх, была бы Ой. машинка исправна, я бы покаталась. А что? Опыт у меня уже есть. А, мы видели, да, на асфальтном катке, ага, в смятку просто машину «Шевролешечку»-то спихнула. Там теперь бедный, наверное, милиционер дядя до сих пор стоит, рыдает, плачет, истерику, слезы пускает. Погнали! А зачем наружу себя оставила пустой? Ну, Будем пугать. Я пошла. Ну да, а что делать-то? Погнали. Ночь, улица, Воу. фонарь, аптека, бессмысленный и тусклый свет. Живи еще хоть четверть века. Все будет так. Исхода нет. Ветлечебница! Вижу, вижу, вижу. Ой, как много всего. Аптека. Доступна? Ну, мы сейчас по-любому не сможем. И вперед можно пройти. И сюда можно пройти. Так, давайте осмотрим. Аптека. В нее можно войти. Это что? Не мне одной не спится в эту лунную ночь. Это утешает. Так логично, аптека должна быть круглосуточной. Мало ли что случится-то, кому-то надо. Это вперед, это, наверное, в арку. Это... Ветеринарная лечебница. Ночной визит к больным зверушкам будет очень кстати. Она, наверное, закрыта уже. Надеюсь, моя собака там и с ней все в порядке. Ну, пошли. Ну, судя по тому, что нам доступно как минимум еще 3 хода. Но это вроде другой ход, да? Это не аптека. Аптека вот, дальше разделяется. Да, это другой ход. Еще 3 хода, значит. Смотрите, в аптеку, в арку, на улицу, на шоссе какое-то. И в ветлечебницу. По-любому нам, короче, там в ветлечебнице сейчас ничего не обломится. 100% информации. Либо не будем Жуткое место. Боже ты мой. А запах чего стоит? Гадко пахнет, одним словом. Даже противно. Жареные кур. Ты чё, блин? Лось! Ой, господи. Ой, боже мой. Сейчас, одну минуточку. Это же вообще скотина какая. Ты чё меня так напугал-то? Что ж ты будешь делать-то, а? Ля, какой ты упоротый, а? Ой, ты упоротый какой. Жареные куры, я хотела сказать. Обратите внимание, здесь вы можете приобрести абсолютно свежих жареных кур. Да. Достаточно просто порыться на помойке. Почему? Так это же не здесь висит, это вот там, вот на том здании висит, это там, дальше по улице. Чё ты меня путаешь совсем, а? Свет горит, значит, вот этот дом какой-то. С ним можно поболтать. А что у тебя с ногами? Он на дощечке, на колесиках. Ой, это... Ой, это же вот и... Ой, кошмар какой. Зачем такое в игре? Вы чё? Как вы догадались, что лазать по помойкам мое самое любимое занятие? Так оно по тебе видно сразу. Вот уж не ожидала. Блин, я не... Ой. Обычная, грязная, отвратительно пахнущая мусорка. Ничего личного. То есть я хотела сказать, ничего интересного. Работаем с 9 до 8 без выходных. Ветлечебница. Боже! Какое страдальческое выражение морды у этой киски. Просто кошмар. Ей там вообще полморда оторвало, смотри, крестом. Ну чё, здрасте, давайте пообщаемся. Ой, кажется, у этого дяденьки нет ни одной ножки. Ступни Лицо скорее. у него какое-то странное, нехорошее лицо. Но у него колени точно есть. Поэтому это ступни, наверное. Здравствуйте, дяденька. Блин, он пугает. Отойди от него, он сейчас заразит нас чем-нибудь. Чума, холера. Отойди, корона, уходи. Так ты, может, еще и заразный? Не трожь его. Пойду-ка я отсюда поскорее. Нормально. Развернулся, обхаркал нас и обратно давай своей палкой что-то тут шелестить. Я не подходи к нему, он сейчас еще... Ты подальше, подожди, маска нужна, маска, вот масочный режим это. Кошмар какой, да. Но с ним можно пообщаться по-прежнему. Ну, подожди, дай попробую еще раз. Что-то мне с ним разговаривать совсем не хочется. Но деваться некуда. Блин, он тут сидит, Вы, он по-любому что-то дяденька, видел. собаки моей тут не видели? Ой, етит твою мать, уходи. Шиза, разверни, отойди подальше, отойди сюда. Че ты к нему так близко подошла? Какой кошмар! Наверное, сейчас мой неокрепший организм атакует миллиарды бактерий. Кажется, это все. Так, тихо.
ты бы хоть в кулак кашлял, дядя! Я отвернись от нас, не будем его трогать, не надо. Он, ну блин, с ним, наверное, можно, значит, поговорить. Я не знаю, может быть, что-то это, может быть, ему какой-нибудь... Так. Опа. А где все? Ау! Есть кто-нибудь живой? Или мертвый? Похоже, никого нет. Ладно, произведем здесь небольшой обыск. А тут что-то как-то все развалено. Хотя, по-моему, тут уже и до меня все обыскали. Смотри-ка, опа! Вот это ничего себе подфартило нам сюда сразу. Волк. Белый. С медальона Ведьмака. И ты что сейчас? Поначалу может показаться, что это простой бардак. Да какой бардак? Но я-то знаю, что это следы обыска. Правда, пока не ясно, что именно здесь искали. Климакс у вашей суки! Да. Актуальность этого плаката не вызывает у меня никаких сомнений. Однако же я первый раз слышу, что у собак может быть климакс. Я, кстати, тоже. У меня была собака. В смысле, у меня были обычно всегда кобели, и у меня была одна собака. В смысле, женского рода. Сука, которая. Вот. И я не помню, чтобы у нее был климакс. Это вообще, это законно? В смысле, это реально? Я обязательно должна узнать, ради чего здесь все перевернули. Ну, тут замок, сразу тебе скажу, мы его не вскроем, да, как обычно? Все это, конечно, очень подозрительно. Этот обыск и вообще. Но я все равно докопаюсь до сути. Ветеринарная лечебница. Боже! А мы уже это слышали. Туда проход есть, смотри-ка, давай сюда попробуем. Лопаткой вскрою замок. Все указывает на то, что здесь был обыск. Пришли, все перерыли, а вот эту дверь почему-то не тронули. Не смогли открыть? Сейчас будет забавно, если мы ее просто... Подозрительно все это. Если мы ее просто тупо лопаткой сейчас вскроем, а они этого не смогли сделать. Моя любимая саперная. Да я в курсе, ты можешь сам... Обычно я в таких... Больше всего... Да ты чё, серьезно? На вот эти. По какому случаю пальба? Патроны, что ли, девать некуда? Так их там нету, ты сказал, что это был последний. Я думал, ты рукояткой, типа, шибанешь, ну нормально, нет. Как Рэмбо, давай. Ты у нас та еще девчуля. Пошли наверх. Ну тут точно обыск, Вот смотрите. это ничего себе. Тут искали. Тут, Рыли. похоже, ураган был. А может, маски-шоу? Они всегда после себя бардак оставляют. Жизненно важные органы. Жизненно важные органы носорога. А, да? Не собаки? Очень познавательно, не правда ли? А здесь, извиняюсь, в ветеринарной клинике лечат и носорогов еще? Нет, понятное дело, что носорогов кто-то должен лечить, но мне кажется, не в обычной ветеринарной клинике, в каком-то маленьком провинциальном городочке. Это что за рогатый Типичная скот? голова профессора Доуэля. Только с рогами. Вообще, по времени нам пора заканчивать. Тут какая-то гадость разлилась. Желаете понюхать? Или попробовать на вкус? Не, сама. Без меня. Ну и разгром здесь. Сразу видно, работали непрофессионалы. Да какие-нибудь бугаи Сколько пришли, небось? следов после себя оставили. Как обычно, перевернули все, перелохмали. Это что такое? Ну-ка, посмотри, что-то взять можно. Книжечка какая-то. С картинками, надеюсь. Покажи мне. Ой, мамочки. Чё там? Ужас-то какой. Это учебник по судебно-медицинской экспертизе. С О, иллюстрациями, между прочим. На ночь такую литературу читать не рекомендуется. А то приснится что-нибудь нехорошее. ой, для меня это самое то, прям вообще прекрасно. Чтиво отличное. Лекарственные препараты меня никогда особо не Смотри, интересовали. какой чемоданчик. МППУ-7. Что сие такое? Что это? Так, что тут у нас за МППУ? Это какой-то Такое. какой-то чемодан Посмотрим. странный. Магнитный зонд. У-у-у. Предназначен для извлечения металлических предметов из кишечника крупного рогатого скота. Надо брать. Из носорога, да? В кишечник Он же рогатый, крупный скот. крупному рогатому скоту я вряд ли полезу. Но магнит может где-нибудь пригодиться. А, это прям магнит, реально.
А подожди, а где магниты? Чего? Куда это? Что такое? Интересно, что подумает уборщица, когда придет сюда утром? Она охренеет. Лампа. Если честно, мне уже надоело лицезреть этот беспорядок. Пожалуйста, примите к сведению. Так а что мне делать-то, слышь, Поскольку овца? я плохо разбираюсь во всяких там таблетках, лучше их и не трогать. В лучшем случае можно просто Так не отравиться. надо травиться-то ими. В смысле... А, Это шкаф! медицинская литература. Можно, конечно, почитать для расширения кругозора, да только время тратить неохота. Не понял. Сорян, ничего не понятно. В смысле, тут же горит. Эта табличка прикреплена к шкафу при помощи шурупов. Что-то На знакомое. этой металлической табличке изображена какая-то странная эмблема. Какая-то палка, бита бейсбольная и какая-то дудка. Какая-то прямо страсть господня. О, ты взяла учебник с собой? Серьезно, зачем? Ничего не получится. Интересная подробность. При обыске ни одну книжку из шкафа не тронули. Что искали-то? О чем это говорит? Не знаю. Ну, это, кстати, не очень странно, знаю. действительно, смотрите. Они все как стояли, так и стоят. Они, может, приклеены там, ты потрогай их. Может, это вообще не шкаф, а дверь? Подожди, отодвинь его. Или он такой большой, ты не отодвинешь, да? Блин, нужна помощь. Митрич нужен, вот как всегда. Митрича нет, когда он нужен. Так. Ох уж эти дворники. Когда нужны, их нет. Увы, но открыть эту дверь мы... А у нас нет ключа. Ну, давай попробуем вот этим. Это Вдруг подойдет. ключ от комнаты негра в общежитии номер 4. Как вы думаете? Как номер 4? Они сказали Подойдет он 12. к другому замку? Они же сказали 12. А, общежитие номер 4. В смысле, общежитие номер 4, как дом номер 4. А 12 это, наверное, номер их комнаты. Точно, точно. Время-то уже вышло, пора заканчивать, слышь? Так, с этим бесполезно, у нас только обхаркивает. Пошли вперед, назад, туда, в аптеку. Давайте в аптеку сходим, хорошо. Давайте. Опа! Здравствуйте. Ой, Опа! какая маленькая девочка. Ха. Кто ж тебя посреди ночи в аптеку-то послал? А? Я говорю, Папа. здравствуйте. Ну, здравствуй, здравствуй. Зачем тебя послали? Меня, уважаемый, еще никто не посылал. Таких экстремалов просто не существует в природе. Ой, А зашла какая! я просто так. Увидела огонек, дай, думаю, зайду. А деньги-то у тебя имеются? А вот это вас не касается. Слышь, ну да, Ну, алло. в таком случае должен тебя предупредить. Украсть в моей аптеке ничего не получится. Ах, черт. Ты даже про это и не думай. Видишь рамку на входе? Это которую? На которой сова сидит? Именно. Это специальное магнитное устройство, сигнализатор. Как только ты попытаешься пронести товар мимо кассы, я об этом сразу же узнаю. Вот так. Вот как? Ну, спасибо, что предупредил. Могу я войти? Да ради бога. Welcome. Скотина. Интересная конструкция. Я таких штуковин и не видывала никогда. Изобретатель какой-то, блин, изобрел тут. Смотрите, какая совушка. Смотрите, смотрите, сидит на колечке. Нате вам для скринчика. Это типа сова, только деревянная. Окей. Я абсолютно не разбираюсь в фармацевтике. Даже не могу вам сказать, что лежит на этих полках. Одно знаю точно. Это всякие лекарства. А я их терпеть не могу. Да, их мало кто любит. Короче, я поняла кое-что. Смотрите, что тут есть. Вот это. А, оно даже берется, прикинь. Нам надо вот это спереть каким-то образом, да? Надо подумать, каким образом это можно спереть. Вопрос в другом. Почему это леденцы от кашля? Дядь, ты вообще грамотный, нет? У тебя Брать что-нибудь леденцы. будешь? Есть замечательное средство от блох, блохофос называется. Стоит недорого. Или вот, например, от насморка, саплерин. Или, Спасибо, я Что за пока названия посмотрю. такие? ну, возьми тогда хотя бы зеленки. Тебе в литровой банке или в пол-литровой? Фига себе, у тебя Не зеленка нужна мне зелёнка. продается таким Зря. гигалитрами. Зелёнка очень хорошая. Очень высший сорт. Ты как будто не Ага. зеленку продаешь. Такая зеленая. Спасибо. Но я лучше йода возьму. Есть? К
сожалению, закончился. Но если хочешь знать, зеленка — это тот же самый йод. Ага. Особенно по цвету они очень похожи. Спасибо, Да. не надо. Леденцы от кашля. Кто-то явно плохо учился в школе. Уволить, просто уволить, сослать в ссылку, сослать вот этого человека, написавшего этот плакат. Что это за дела такие вообще? Кто это написал? Это можно спереть. Сейчас я совершу подлый поступок. Строго не судите, потому что я обожаю подлые поступки. А ты прям сопрешь тогда? Так а мы не пройдем, он же сказал. Ну ладно, давайте посмотрим, что будет. Воу, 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 воу! А, попалась! Ну-ка выкладывай, что ты там взяла? А как он реагирует? У тебя на каждом есть чип на какой-то, да, на каждой штучке? Ну, кашель у меня, поделись леденцом. Знаете, я случайно думала, что это так, чайные конфеты. Так я тебе и поверил. А знаешь, это даже интересно. И твои наивные попытки что-нибудь стащить меня забавляют. Может, Я смотрю, еще ты разок весельчак, попробуешь, да? а? Может, и попробуем? А я попробую. Раз их можно взять, значит... Я понимаю, это, короче, нам надо тому дядьке дать, да? Он их, наверное, сожрет и перестанет нас обхаркивать. Как-то эту штуку надо разломать. Дайте лопаткой по ней присану. Знаете, Какая ты овца, я предлагаю тебе присануть эту штуку. придумают же сигнализатор. Сломать бы его. Только вот Да лопаткой, я ж тебе говорю. А, магнитом. Эй, Ой, не трогай там ничего, ты чё? поломаешь. чего я добиваюсь? Что ж, Да не трогаю. Надо было. Чего я добиваюсь? Тогда еще раз. А если вот это сюда? эй, ты чего задумала? А, вы здесь? Извините, я вас что-то не заметила. А вот я тебя сразу заметил. А ну, отойди. Пожалуйста. Конечно, ты меня сразу заметил. Я и такая заметная, приметная. Увы, но некоторые товарищи в белых халатах слишком трепетно относятся к казенному оборудованию. Так что ничего не получится. Так, я тогда предлагаю здесь и остановиться, потому что мы уже перешли, кстати, за время, допустимое нам. Давайте мы остановимся здесь и уже в следующей серии продолжим. Нам надо как-то сломать вот эту штуку. Вернее, мы знаем как. Короче, его надо как-то отвлечь. Кстати, дверь какая-то. Подсобка, наверное. А, нет, подсобка там. А там что? Подсобки, короче. Куча подсобок. Я сразу вспомнила дежурную аптеку сейчас почему-то. Сериал такой был старый в 90-х. Смешной. Испанский, по-моему. Короче, очень прикольный был сериал. И, в общем, надо сломать вот эту штуку каким-то образом. Вернее, мы даже знаем уже каким. Надо каким-то образом отвлечь этого бурундука. Все. Если понравилось, ставьте лайки. Если не понравилось, то просто проходите мимо. В описании под видео будут ссылки на предыдущие серии, а также на всякие разные группы и аккаунты, в которых ничего нет. А на этом все. Продолжение следует.